Что-то тут затопотуха сегодня, ребята, всем привет. Пойдешь танцевать, Вероника? Вот так. Поддержим нашего президента. Патриотическая. Потом за Россию. В 20-м году появилась возможность нанести первый удар по колониальной системе. Мы приняли поправки в Конституцию в 2020 году. Здравствуйте. Эвакуация идет возле модного квартала. Два эвакуатора работает. Один уже забрал машину. А вот и бесплатная парковка. Паркуйся, не хочу. Вот место. Там дальше место. Скоро в школу, Вероники. Через 4 дня. Даже 5, но. Если считаю 1 сентября. Да, парковка самокатов. Заполонили. Все эти самокаты заполонили. Надо их на металл сдать. Вот вес написан даже. Какой формы? Переверни, вот. Стоит всего 20 рублей. Идем всей семьей на доставку, да, Вероника? Работаем даже выходной. Лайк поставьте нам. Купили, что необходимо клиенту. Все, идем до адреса, километр остался. Фу, жара, пот бежит просто. Вообще невыносимо. Весь мокрый. Прям по доставочке. Потом в Искуду, может, поедем завтра за грибами сгоняем. Но это не точно, смотрите. Не переключайтесь, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал. Остановка театр кукол. Ремонт тут идет. На ту сторону надо нам 500 метров до адреса. Ты сейчас приедешь быстрее. С Вероникой работаем. Мама там осталась. Да. А там книжки. Здравствуйте. У вас зашли? Ага. Угу. До свидания. Спасибо. Нас снимает скрытая камера. Все, заказик отдали. Теперь можно медленно идти. За 20 минут отдали. 20 минут, кстати, отдали заказ. Обращайтесь к нам, у нас самые быстрые курьеры в городе. Дешевная. Наггинсов за 69 рублей заказал, пока под... Там у окна жарко очень. Тут сядем, да? Мы уже наггинсы спитонили 9 штук. Ждем заказ. Вкусно было, я не удержалась. Да?
любишь, да, киевсятину? Пять за 200. Шеф-бургер. Все наелось? Еще кексик будешь? Давай по дороге. Нам в Искуду еще ехать. Попался. Закрывай лимонад. Прибыли в Искуду. Потом не ори, что ты там. Собачки. И чё? А чё вы тишкаете? Береза уже пожелтела. Кто смотрит? Чё это там выросло за ботва? И тут тоже. Здесь в этом участке можно уже выкапывать картошку. Ботва уже желтая. Вот здесь я скосил клубнику, она уже заново растет.